Бесконечно можно смотреть на 3 вещи, но нам сегодня особенно приглянулся огонь. Такому опасному и одновременно завораживающему источнику спокойствия, тепла и света давно придумали отдельное место – камин. И если установить его в собственном доме несложно, то вопрос с квартирой остается открытым. В нашей стране нет нормативного документа, который бы расставил все точки над «и». Все ограничения регулируются только на региональном уровне. Можно в жилых интерьерах, в жилых домах, не в индивидуальных, а в жилых домах, располагать только на последних этажах, так как необходимо монтировать дымоход. А чем длиннее дымоход, тем, соответственно, есть риск и опасность возгорания. Нет возможности установить настоящий очаг, но очень хочется полюбоваться пламенем при минимуме забот, присмотритесь к спиртовому или биокамину. Такой огненный атрибут выглядит технологично и минималистично, а значит, идеально впишется в современные интерьеры. Классические стили согреют действующие печи. Если мы интегрируем камин в классический стиль, то рекомендуется отделка камина – это камень и резные элементы из дерева. При интеграции камина в эко-стиль рекомендуется применять такие материалы, как дерево, либо это может быть какие-то шпанированные поверхности, также с натуральными прожилками дерева. Внутренняя часть печи может быть стальной, если камин в доме служит украшением интерьера, а вот чугунная поверхность славится повышенной энергоемкостью. Она быстро нагревается и медленно отдает тепло. Сердцевина камина не отличается высокой ценой, в отличие от облицовки. Именно внешний вид будет определять его окончательную стоимость. Натуральный камень – самый дорогой материал. Более демократичными считаются бетон и гипсокартон. К слову, электрический – самый безопасный вид камина. Он дарит ощущение уюта без каких-либо проблем в установке. Современные технологии делают огонь максимально похожим на настоящий, поддержат иллюзию звуки горящих бревен, а также искусственный дым, который дополнительно будет увлажнять воздух. Теперь камин можно установить абсолютно в любое помещение. Главное – выбрать подходящий.